У вас немає інтернету, тоді ось вам найцікавіші сьогоднішні заголовки. Імовірність вторгнення Росії у східну Україну вища, повідомляє розвитка сполучених штатів. Столичні бомбосховища зможуть вмістити лише 50% киян. КМДА. у найближчі два дні Україна переживатиме найкритичніший момент своєї історії. Марчук, нічого собі, стрічка. Правда, я не попередив, коли боятися так ось тепер. Янукович може втретє виступити в Ростові на дону Все. Завісок сьогодні поговоримо про стримуючий фактор агресії номер один: ядерну зброю. Дітей від телевізора подалі. Добрий вечір. Ядерна зброя. по світу натикано більше 23 тисяч ядерних боеголовок. Цього достатньо, щоб знищити життя на планеті декілька разів. Нагадує велику пісочницю в дворі. В кого більше лопатка, того ніхто не чіпає. В кого ж нема таких іграшок, будують свої пісочні замки голими руками. Україна ж після розпаду СРСР була третьою в світі державою за ядерним арсеналом. Але добровільно відмовилась в обмін на гарантії своєї безпеки, цілісності національних кордонів і умови незастосування проти неї сили. Гарантії. Гарантії. Добрий вечір ще раз. Програма хороший день. Сьогодні намагається розібратися з ядерною зброєю. Чи дійсно це є головним стримуючим фактором у масштабі світової агресії? Так би мов сьогодні. Нам допоможе з усім розібратися. Вадим Гречанінов. доброго вечора, пане Вадиме. Вечора. Ви президент Атлантичної ради України, генерал-майор. Тобто, да. ви як ніхто розумієтеся на цих питаннях? Скажіть, мають зараз наші глядачі відчувати. ну, извините за такие сравнения, рухи внизу своего живота, например. Бояться этого, то скажем так. Ну, вы знаете, я думаю, нет. Все-таки применение со стороны России ядерной сбой, наверное, не будет. Вот. Почему? Мы слишком близко находимся от России, и она может сама пострадать от этого. Я так думаю. Хотя в принципе, не исключается. Почему? Потому что в ее военной доктрине записано военная доктрина 2010 -го года. 2010 2010, -го. 2010 -го года. Что она может применить ядерную изборую против даже неядерных государств, в случае, если ситуация будет критическая для государства России. Ну, пока что критичная ситуация для государства Украины. Надо Нет. Для государства но она будет, когда для нее будет критическая ситуация, она может в защиту себя применить ядерное. А, а там поясняется в те доктрине, что такое критичная ситуация для Российской Нет, Федерации. Это вот написано. Но усмотрение там, президента довольно, довольно прозрачно. Но вы понимаете, в чем это был десятый год? Ну, Россия выиграла войну в Греции, но получила очень много, поняла очень большое количество недостатков своих в армии. Вот. В много... После, этого, да, после да. этого мы свидетелями были очень большого количества орденов, героев России, и погибло порядка 80 с лишним военнослужащих. Это, в моему грузинский конфликт. Да, грузинский конфликт. Да. Грузин погибло 380. Но я просто к чему говорю? А она поняла, что армия слаба. Надо с армией что-то делать. И вот в доктрине она, как бы защищая себя, сказала, что мы, да, армия у нас слаба, но мы можем применить ядерное уже. Вот такая вот подоплека этого. Вот. Ну, сейчас... И она за эти годы сделала очень мощную армию, потому что у нее бюджет, по сути, третий в мире. Ну, так і влаштували б яких якісь сматріни цієї армії. Не обов'язково демонструвати свої мишці. Але чи можна от вірити, наприклад, колишньому послу сполучених штатів Росії Майкл Макфол він ретранслює дані американської розвідки. Сьогодні ця інформація з'явилась. Нова епоха відкрилася до нас непомітно, оскільки ми не отримали перемоги в холодній війні. Американська розвідка повідомляє про те, що готується ймовірний удар по східних кордонах України, і пояснюється це, от з політичної точки зору. Уже, так? Перемога в холодній війні, якої не было для Америки. Не было для Америки перемоги в холодній війні. Тобто э, наступ імперії якось продовжується? Ну, если о войне в общем сказать, я боюсь, что война будет. И я скажу, что в отношении России, тем, что мы повели Майдан, тем, что мы сменили власть, мы изменили график действий России, но не цель. К сожалению, Путин э, ну, возобнил из себя историческую личность. Возобнил. Это лично его. Сейчас в России печатаются даже учебники для школьников, классов, где он выставляется как великий лидер. Пассионарий. Да, 60 лет тому назад... Неграмотный Хрущев отдал, а через 60 лет он вернулся. Эйфория. Но спрашивается, достаточно для Путина Крыма? Ну. Я боюсь, что нет. И в первую очередь, почему? Он не может допустить, что мы попадем в НАТО. НАТО этого не совсем понимает. Потому что границы Будуть в этом випадку Росії з НАТО. А так ані будуть границі через Україну. Україна стається буферної зоною, як Білорусь. Питання приєднання, ну, наприклад, ймовірного, ми не можемо в це вірити і не хочемо. Східних і е, південних регіонів воно все одно не вирішує питань кордонів, правда? Чи східні і, е, регіони і південні можуть бути буферною зоною. Че, Дело че, в том, что. Для чего? Так. С одной стороны, значит, согласно этого вот плана, который вы еще в 2008 году был известен, да, Крым, Крым надо питать, Николаевская, Херсонская область, Николаевская область, Одесса, соединение с Приднестровьем. Мы можем показать карту, кстати. Пожалуйста, если можно... Вот, можете комментировать. Вот да. так это выглядит, да. згідно того плану, плана, ви згадали. До Кстати, да. я глядачам можу сказати, вот. что в интернете можно найти всю информацию. Николаевская и Херсонская область, Пошли Одесса uh -huh. и на Придністров'я вышли. Вот такой пояс, а далее идем на восток. То есть захватываем все побережье Украины. України нет моря. Понимаете, что получается? То есть захопление да. с Пивня, а Я... не с сходу. Вы так э, ну, Если начнется, не дай Боже. Ну, нужно питать Крым. Питать бесплатно. Вот. Хотя, может быть, это один из времен. Может быть и Восток. Может быть и Восток. Вот это. Но самое главное, что он пойдет потом на Киев. Зараз можемо подивитися істерію на вибачте на українському, звісно, на російському телебаченні. Складається враження. Хто ще не знає, не цікавився, що Російська Федерація давно готується до війни, причому не звичайної, а ядерної. Ти все, ще не замічаєш, що мир змінюється, і не хочеш цього замічать. А очі. глаза. В мире уже идет война. Э, Россия – единственная страна в мире, которая реально способна превратить США в радиоактивный пепел. Невозможно уже руководствоваться схемами, которые сложились после Второй мировой войны. Даже с союзниками уже по-старому невозможно разговаривать. В том, что большая война неминуема, сейчас уже мало кто сомневается. Вопрос теперь в том, как и когда. Мы единственная страна, которая имеет ядерную триаду. Сергей Шойгу призвал защитить страну от возможного удара. Командующим проанализировать действия войск и сил. Мне нужно вторгнуться в страну, Ликвидировать там армию, повесить э, руководителей, какими бы они ни были. Любую часть планеты уничтожим в течение 15 минут. Ракеты стартовали из шах, подводных лодок и самолетов стратегической авиации. Взрыв Ярса сопоставим с 67 атаками США на Керосин. Целые континенты будут спать вечным сном. Сдохните все 120 миллионов! В случае этой ядерной войны. 8 12 миллионов. Давид жертв вы порахували. Вадим Гречанинов у нас сейчас в студии находится президент Атлантической рады, генерал-майор. Я говорю, давид жертв вы Ну, Я понимаю, нет, я думаю больше. Дело в том, что триада есть в России, есть в США. У США триада более мощные за счет не количества, а расположения средств нападения. У них мощнее дальняя авиация, и у них мощнее подводный флот. У России основная масса баллистических ракет расположена на территории. В Сибири и так далее. То есть она в отдаленных местностях. Потому что из Украины ее забрали. Вот. И она, по сути дела, далеко от центра. Но я вам скажу, началась ядерная война, предположим. Не дай Господи, но предположим. США подняли стратегические бомбардировщики, которые найти и сбить не так просто. Распустила свои лодки в разные районы океана. А Россия сидит со своими наземными установками. Вы, до речи, перемещиваться, можете, и вы можете. Да? абсолютно известно. Mm. Между прочим, я был в Сибири на одной разрушенной шахте такой. Но ну, не в этом дело. Да. Ну вот, кто более эффективно может использовать. И тебе еще один момент. Вы понимаете, это специалисты знали. Есть упреждающий удар. От упреждающий удар. Я вас появляю зараз удар. якраз просто до слова. ответный удар. Упреждающий російський журнал, 23 квітня 2008 року. Там є такі рядки. Демонстраційний повітряний ядерний удар, демонстраційний, в стратосфері на півдні прип'яцьких боліт побачили по Львові навіть у Польщі. Він би продемонстрував, що Кремль не жартує. Значить, от, вказується, що. Что... Ответный удар может быть более эффективным. Но почему? Первый удар, упреждающий, что нужно уничтожить на территории противника? Ядерные средства. Но если ядерные средства уже стартовали, летят на тебя, то что ты в ответном ударе делаешь? Бьешь по экономике и по большим городам чтобы достичь того эффекта, который тебе нужен. Понимаете? Тут вопрос очень сложный. И просто так то, что Киселев там вместе с другими людьми афиширует, это просто надо разбираться в этом. Это понятно, я вам сказал, или нет? Вот. Силком. Понимаете так. как? Вот так. Теперь, если говорить о том, почему же мы отказались от ядерного оружия, вот, это вот... нужно. Трошки зараз поговоримо пізніше. Я хотів би ще раз уточнити демонстраційний ядерний повітряний удар над Прип'ятськими болотами. Він можливий на вашу думку? Треба щось там ну, демонструвати, враховуючи те, що Російська Федерація Это 20 років, ну як віртуальний, якби справжній, тільки в повітрі, в стратосфері. Це бред якийсь, так написали журналісти. Давайте зараз подивимося, як ми збирали думки наші журналісти з приводу того, які настрої в Україні, от якраз про те, що ви говорите, чи можливо в Україні відродити ядерну зброю, і чи правильно ми зробили, що від неї відмовилися. Після цього відповімо Добре. на це питання. Давайте. Як на яву ядерна зброя тепер тренд. Хоча в Газі головний МЗСівець відхрещується від боєголовок. Яка там зброя? Ви про що в головах гуляють думки? Що варто було поновити ядерні арсенали? Яка не яка а гарантія? Чого там кривити душею в усі часи? Ядерна зброя закривала рота. Будь-кому. Єдиний випадок, коли червону кнопку таки натиснули того ж дня в 45-му. В Хіросимі та Нагасакі миттєво загинуло понад 100 тисяч людей, загалом 185. Другою світовою США грозила пальцям північній Кореї з 50-го по 53-й планувала скинути сім боєголовок на пхеньян. В 94-му знов заговорили про наступ, підрахували можливі збитки і питання. Зам'яли 62-го розпал пристрастей між США та СРСР. Карибська криза зупинилася на межі ядерної війни. В останню мить дали задню. Нещодавно трохи не перейшли межу в індопакистанській сутичці. Герої ті самі за Індією. Росія, за Пакистаном штати. Далі Арабо-Ізраїльські протистояння, Ізраїль проти Палестини. Останню спонсує Іран за Іраном. Стоїть Росія. Ізраїль, ну ви самі знаєте. Без заперечень ядерна зброя залізний мотиватор. Проти нього не попхаєш хіба коли втрачати вже нічого. Отже, есть явным таким и наикращим стримующим фактором агрессии ядерная зброя? Мы видим, ну, что стоял. Ядерная на зброя во всех государствах, кроме России, рассматривается как политическое оружие. То есть это оружие устрашения. Вот сейчас его и боятся. А вух он применен. Понимаете? Но оно никогда не применялось в войне, в войне, кроме вот в Японии в 1945 году. Не было применения ядерного. Ядерное оружие это самоуничтожение. Ты бросил, на тебя бросили. Все. Понимаете? Поэтому мы все это понимали в 1991 году. В Я занимался этими вопросами в Министерстве обороны тоже. Понимаете? Анализировали все. Как быть? Что? К нам с самого начала, вот, 1991-1992 год, приезжали две делегации. Российская и американская. Американско-натовская, я так бы сказал. Российская говорила так, отдайте ядерное оружие. Она не ваша, вы не имеете пользоваться. Им в России. Нам говорили, угу. нам прилетали к нам и говорили угу. вот это: вы не специалист. США говорила по-другому: вы не должны быть ядерными, мы не позволим, хватит пяти государств ядерных, но мы поможем вам разоружиться. Добро, это была помолка, ведьмова, На вашу думку? Вот зараз, если зараз себя. Нет, я считаю нет, нет. Але Понимаете, это про Украину. Дело в том, что у нас страшное было для, для всех остальных это стратегическое ядерное оружие. Это 176 ракет, которые смотрели по всему миру. Они были направлены на США, на Японию, на Китай, на другие страны. Это что, наши вероятные противники? В России они были вероятные противники. В смысле, в а у нас що це поатім? Тобто не було на кого направляти. Тому воно. А скажіть, от зараз риторика така, ми бачимо, що навіть у Верховній Раді о, є да, ідеї да. поновити цей потенціал, навіть от Сергій Каплін, такий депутат від удару, ну, вважає, слушаю. що два роки і три з половиною мільярди доларів, і все нормально. Ну, во-первых, я хочу сказати, що якщо ти говориш о НАТО. И говоришь о Европейском Союзе, то ты должен быть безъядерный. Потому что там такого статуса нет. Потому что там три государства, НАТО ядерные. Но они все подписали договор о нерасширении. И само собой разумеется, ты ядерный, ну оставайся ядерный, будь сам собой. Это нужно понимать. Поэтому, если, с одной стороны, ты подписываешь. Указ идем в Европу, а с другой стороны, ты же два ядерный, это одно противоречие другому. Надо быть просто грамотнее немножко. Вот. Ну вот это с одной стороны. А с другой стороны, технически. Мы тогда столкнулись с тем, что технически выполнить это невозможно. Почему? Система управления всеми ядерными установками была напрямую в Москве. У Ельцина был чемоданчик, как называемый, ядерный. И там были персональные линии связей. Это процесс чемоданчик у Путина? Ну чемоданчик. да, Выходит, чемоданчик. Так. Путина. Да, да. на каждую установку. Я вам скажу, я тогда возглавлял ЦОСИ. Такой был Центр оперативно-стратегических исследований. Собирали ученых и думали. Работали с Хартроном, с Харьковским. Там люди, специалисты, решили, что мы можем с трудом но создать, видимо, такую систему можем управление. Но стал вопрос, против кого? И с другой стороны, встал технический вопрос. Для того, чтобы разработать ядерное оружие, то есть мы могли бы что? то пустить против кого-то, а заново что-то делать. Для того, чтобы сейчас поставить вопрос, нужен завод, нужна группа специалистов. Это не одиночка. Надо совершенно секретные. условия. Простіше е, зв'язатися з натівцями, е, вступити в їхню організацію і завести сюди вже готові боєголовки і розмістити їх у себе на території, правда? Ну, як? ну так, але да, цього не робиться. А ми ж вивезли все в Росію. І Росія за це отримала навіть від США 100 мільйонів доларів. Ми вивезли всі ядерні головки в Росію. Было трехстороннее такое заявление, соглашение. Понимаете? Вот. Оно было подписано, да. Но с другой стороны, что мы сделали? Мы в 1992 году вывезли все тактическое ядерное оружие в Россию. Вот это немножко идет непонятно. Непонятно. Задают вопросы. Кровчику и вопросы Морозову, первому министру. Ну, завтра я вам хочу так трошки проанонсувати для глядачів. І для вас Еe, є повідомлення про те, що е, завтра Віктор Янукович має з'явитися в третій раз в Ростові на Дону. Багато зараз в інтернеті і скрізь фантазії, що він скаже, і одна з версій, що можливо буде йтися якраз про е, якусь експансію російських збройних сил, е, заклики до цього. Ми не знаємо, але от е, так. Є приводи певні думати. Чи з'явиться він завтра? Головне питання: про що він буде говорити? Якщо він буде говорити про якісь військові дії, то вже на це теж якось дуже страшно і прикро реагує Міністерство оборони. Вони на своїй сторінці у Фейсбуці е створили таку інструкцію, е які речі брати з собою в мішечок в разі атаки військового вторгнення. Це Наше, наше, міністерство. наше міністерство, ось, бачите, да. такий називається ранець. Тривожний чемодан. Тривожний чемодан. Інструкція для звичайних користувачів людей. Якщо з'являються такі повідомлення на офіційних в принципі, сторінках, це про що говорить? Ми готуємося ну, до виступу. Що це може бути. Розвідка говорить, що це може бути. Надо бути підготовленим. С другой стороны, конечно, надо соображать, что это пугает людей. Тут должна быть какая-то параллель, какое-то ограничение где-то. Надо разумно это говорить. Понимаете? Вот. Но может быть, может быть. Понимаете, на мой взгляд, задача Путина сейчас сорвать наш, наши выборы. Состоятся выборы, у него пропадает один козырь нелегитимная власть. Ну, до Понимаете? речі. Вот, я думаю, що это це буде. Це може бути. Політологи сьогодні про це говорили. Якщо не розпочати реанімацію професійної армії та спецслужб, то вибори 25 травня стануть обранням людини, яка здасть Путіну щонайменше половину держави. Така думка. Ну, да, може так, бути, може бути. Но треба надо... Надо работать, понимаете, надо работать внутри, надо работать жестче, жестче, целеустремленно. Выявлять этих тетушек. Я больше вот могу только так сказать, понимаете, они нас не жалеют. Это война. Это война. Я про Крым говорил, когда я не знал, как оно могло быть кончится, если бы мы, грубо говоря, повели какую-то мелкую такую операцию с гибели людей, могло бы все измениться. Это с одной стороны. Но гибель, жалко людей, жалко. Но это армия. Мы сейчас не сидели сложа руки, потеряли Крым, потеряли войска, потеряли технику. И потеряли уважение военнослужащих, не только тех, которые там остались, а которые Других регіонах, мужчина відемо, як ми носимося. Отже, підсумуємо нашу розмову. Ядерна зброя нам не потрібна. Не потрібна. поновити ми її не зможемо. Не, не зможемо. Повагу до себе не маємо втрачати. Війна можливо буде. Можливо, буде. Друзі, купляйте собі тоді ранець і починайте його. Далее я не буду заканчивать. Сподіваюся, что программа была для вас интересной. Я... Вадим Грачанинов да. был гостем нашей студии. Майор, Генерал-майор, президент Атлантической Рады Украины. Еще... Война может... Я уже Сказ... буду тиснуть вам руку. Я да. просто хочу вам сказать. Так, так, ну, ну, война скорее всего будет тогда, когда он поймет условия, что создали из Украины. Когда украинец будет убивать украинца-националиста. То есть, когда это можно создать условия его мирного входа. Вот, он вот этого добивается. Этого добивается. Я выступал несколько раз, я говорил, что это граждан... Путин, поймите, это гражданская война. Наши будут гибнуть, но и ваши будут гибнуть. А вам эта страна не простит. Ура, потому что Крым... Віз єдиного вистрілу. Вон, всі. А. Слава Богу, Вон, Ура. а здесь не буде ура. На цій ноті, я не знаю, хороший чи поганий, Мені вже треба закінчувати, але наостанок згадалася ситуація з конкурсів краси, коли дівчата в Бікіні виходять і постійно промовляють цю свою традиційну фразу Замір во всьому мірі. От якраз як ніколи, я цих дівчат тепер зрозумів і заповажав. Это был хороший день до